5 мне согласовали замену амортизаторов. Попытаюсь воспроизвести. Вот мастер это воспроизводил тоже. Мы с ним катались. Вот слышно? Точно так же мастер сидел с телефоном. В принципе, по мне, это как звук каких-то стоек стабилизаторов или какого-то пыльника незакрепленного. Но они говорят амортизатор, ну, мне же это и к лучшему, к тому же они стоят каких-то безумных денег. И когда на Вензе, это еще до подорожания было, ну, до второй волны подорожания. Сейчас менял, там что-то мне обошлось, наверное, с 40. Ну, там, особенно эти опоры, они просто каких-то безумных денег стоят. Там что-то каждая тысяч по 6 или по 8. Ну, да, здесь же, естественно, с опорами это